Сьогодні на першій шпальті війни всупереч як створити виробництво, незважаючи на ризики та падіння економіки. Родовище розбрату. Чому практика видачі ліцензії на видобуток газу повинна бути змінена? Наш спецрепортаж. Правильна відповідь, що насправді стало причиною кризи української економіки. Ну і ще одне особливий погляд на економічні події від Майкла Щура. Одно из самых лучших пожеланий, которое я когда-либо слышал в своей жизни, звучит так. Желаю тебе, чтобы твое хобби стало твоей работой. Мы приехали сюда, в это живописное украинское поле, для того, чтобы рассказать именно о таком случае. Рассказать об инновационном бизнесе, который буквально соединил небо и землю, мечту и реальность. Компания, которая смогла поединить эти противоположности, называется Drone UI. Серед агрария, вона відома тем, что запропонувала выкоррестиовать беспилотные летательные аппараты у сельского господарстве. На первый взгляд, игрушка для больших мальчиков, но она выполняет совершенно не игрушечное задание. Фотографируя сверху, она позволяет аграриям определить, куда лучше вносить удобрения, а куда не нужно, чтобы сэкономить сотни тысяч долларов с учетом того, что у нас мировые цены на зерно снизились за последнее время до 70-летних минимумов, оптимизация затрат, она еще более остро э, возникает как вопрос для наших производителей. И дроны как дополнительный инструмент э, для оптимизации этих затрат. Да, это сейчас. А сначала была игра дорослых хлопчаков. Это было хобби. У меня был маленький вертолет, как моего коллеги также. И мы начали просто заниматься там, для себя, как хобби видеосъемка, радиоуправляемыми моделями. Это интересная, эта игрушка, такая, достаточно интересная для любого взрослого человека. И в какой-то момент мы приняли решение для того, чтобы создать на это, вокруг этого бизнес. Насамперед, друзі накупили деталі для дронів з різних куточків світу: щось у Китаї, щось в Австралії, дещо у США. З них вони створили перші літальні апарати. Та насправді справа пішла тоді, коли українські кулібіни знайшли, де їх застосувати. Основной рынок, который сейчас есть в Украине, это аграрий. То есть мы сфокусированы на сельскохозяйственном бизнесе, и мы выстраиваем все наши услуги, все наши сервисы, все наши решения вокруг аграрного отрасли. Так и сподобався аграріям. І аграрием и радо запросили вынахидников застосувати своє ноу-хау у их господарстві. У нас на сегодня уже есть 4 дрона, два стареньких, два свеженьких. Мы с периодичностью там какой-то недели облетаем практически все поля и смотрим по состоянию посевов, как они выглядят. Если ну как, какая-то проблема не с краю поля, то это уже работа для дрона, потому что э, там обойти все поля за две недели это нереально. И видя какую-то проблему на поле, мы туда отправляемся, э, выясняем ну, что конкретно. Если это с грунтом какие-то проблемы, нужно добавить. Якихсь мікро вот это мы ми якраз виясняємо э, зону неоднородности при помощи дрона, а потім при помощі аналізу ґрунту выясняем, в чому проблема. Оприскуванням э, вносимо микроудобрения. Сьогодні у DroneUA вже чимало клієнтів. Серед них і невеличкі компанії, що обробляють 500 гектарів ріллі. Є, звісно, і такі, що мають кілька тисяч гектарів, а є і справжні гіганти. Як, наприклад, один из найбільших в країні аграрних холдингів «Кернел» з площою посівів у сотни тысяч гектарів. Мы, когда мы начали заниматься дронами, мы занимаемся только дронами. В прошлом году мы начали работать с лабораторным наземным анализом, с наземной валидацией данных. А потом мы начали работать со спутниковыми данными. Сейчас у нас идет, получается, объединение всех слоев в один продукт, где пользователь получает ответ на свои вопросы. Мы находимся в мозговом центре компании Drone.ua. Все, что дроны собирают на полях, стекается вот сюда. Здесь составляется окончательный продукт, который продается клиентам. В первую очередь это информация о оперативное картографирование, которое позволяет получать оперативную информацию с полей о том, в каком состоянии в данный момент находится та или иная сельскохозяйственная культура. Если говорить о строительстве или геодезии, мы предоставляем материалы в виде 3D-моделей и актуальной информации о состоянии объекта. У нас есть ресурс Земли онлайн, который сейчас вот запустился буквально на прошлой неделе. Это система глобального мониторинга. Там используются спутниковые данные, там используются данные дронов, там используются данные наземных лабораторий. Все это вместе формирует самообучаемую систему, результатом действий которой являются грамотные, четкие, очень понятные рекомендации для конечного пользователя, для фермера, который просто поймет в пять пунктов, ему нужно вот в этой ситуации, которая была определена, применить этот препарат в такой-то дозировке. Вот карта для внесения, которая подходит сразу для контракторов John Deere, для техники автопилотов Raven или Trimble. И вот, пожалуйста, загружайте, ставьте, работайте. То есть финальный продукт вот этот, и этот продукт формируется автоматически. Коли винахідники зрозуміли, що їх хобі переросло у серйозну справу, вони почали ставити перед собою задачі, про які на початку навіть і не мріяли. Якщо говорити про ром, практику, у нас, мабуть, чуть ли не найбільша база знань по сільському господарству, тому що у нас обслуговується біля 2 мільйонів гектарів в Україні, і в світі нету подібної агроподавної компанії, у которой є вот такий об'єм даних, зібраних в одному юридичному лиці. И это позволяет нам вот формировать эти процессы машинного обучения, автоматических алгоритмов на очень высоком уровне. И это наш козырь. И глупо его не использовать. Поэтому нам интересны в первую очередь рынки с развитым либо начи хорошо развивающимся аграрным направлением. И, ну, я не... Аргентина, Бразилия, именно Южная Африка. То есть, это тоже рынок, который представляет для нас интерес. И, наверное, будет странно, но для нас Штаты не является рынком номер один, куда бы мы хотели донести нашу технологию. Украинская земля плодородна и в прямом, и в переносном смысле. Она способна вырастить и миллионы тонн пшеницы, и идеи, которые принесут своим создателям миллионы долларов. Главное, наверное, чтобы была предприимчивость и любовь к своему делу. В Украине разгорается очередной скандал, в эпицентре которого оказался госгеонедр, который находится за моей спиной. Ведомство решило разрабатывать крупнейшее месторождение сланцевого газа Юзовская малоизвестной компании. Ми з вами говоримо про Юзівську площу, та яка є найбільш перспективною і найбільшою в Україні щодо видобутку потенційного сланцевого газу. Компанія Надра Юзівська це компанія державна, на яку було видано цей спецдозвіл на Юзівську площу. Вона в результаті прийнятого міжвідомчою комісією, яка постійно діючий орган у відповідності до постанови Кабінету міністрів, вирішила залучити нового інвестора. Провела конкурс. І дійсно в результаті проведення цього конкурсу була вибрана нікому невідома компанія під назвою Юзгаз. Якщо ми проаналізуємо з вами елементарно, що це за компанія, хто стоїть за цією компанією, ми нічого не знайдемо. А, так а, на сьогоднішній день компанія «Надраюзівська державна, яка провела конкурс, не зобов'язана начебто дивитися і перевіряти, хто є бенефіціаром. Але ми з вами говоримо про, і ще раз повторюсь, одну з найбільших ділянок в Україні, найбільш перспективних, яка за контрактом відповідно має залучити не менше ніж 200 мільйонів доларів. Утім, у самому Держгеонадрії всі звинувачення в непрозорості конкурсу відкидають. кажуть, що інших бажаючих на родовище просто не знайшлося. Нак надра України зверталися до 11 посольств, в тому числі і американське посольство було, в тому числі і канадське посольство. І е, з пропозицією щодо надання такого інвестору, якщо таки є, була зроблена дуже велика робота з цього приводу. У зв'язку з тим, що конкурс переносився і тільки пройшов у 2016 році. Я думаю, що із-за цього, і була, скажімо, був негатив від громадськості, що конкурс був закритий. Але це не є так, як я можу сказати вам після опрацювання документів. Зараз ми бачимо те, що конкурс пройшов, і всі документи на підписання угоди про розподіл продукції подані до Кабінету міністрів України. У Кабінету міністрів України є 90 днів. Для того щоб прийняти рішення підписувати угоду про розподіл продукції або не підписувати таку угоду для України, як для держави, яка намагається залучити інвесторів, найкращий варіант це залучення відомої фірми, які мають хорошу репутацію, це могло би слугувати сигналом для того, що в Україні все добре. Що йдуть інвестиції, приходять відомі світові фірми. Але, на жаль, мусимо констатувати зовсім протилежний тренд і шел, яка пішла з України, в результаті чого і, скажімо так, залишивсь, ну, став вільний, вільна ділянка і шеврон. Поки що ми бачимо зовсім протилежний тренд. Відомі компанії, які уже отримали право працювати в Украине, вони йдуть з України. Главное опасение и экспертов, и депутатов состоит в том, что компания «Юзгаз» не имеет ни опыта, ни ресурсов для освоения месторождений вроде «Юзовского». За ней где может стоять вражеский капитал, который специально получил эту лицензию, чтобы добыча не началась, чтобы ее заблокировать. И чтобы Украина не получила газ, так необходимый ей для усиления энергетической безопасности. Кто стоит за компанией «Юзгаз»? Чи не стоять там російські гроші? Чи не стоять там гроші і люди а, втікачі режиму Януковича, колишні міністри, наприклад? А, чи дійсно той інвестор, який був вибраний, буде спроможним реалізувати ту програму інвестиційну і доволі високотехнологічну, яка потребує е, дана ділянка для того, щоб дійсно Україна збільшила видобуток власного газу на даній ділянці? Нема досвіду технічного, да? тобто, начебто, за цим, а, цією компанією з газ стоїть інвестиційний фонд, який також був створений протягом там, останніх 12 місяців. А, технічного досвіду нема. А, звідки походження грошей не зрозуміло? Ми знову потеряємо какое-то час, після чого стане зрозуміло, що там компанія либо не может это освоить, да, там, или ее планы там, не, не, не оправдались, она рассчитывала на что-то, но не получилось. Поэтому ну, это очень рискованно. Все произошедшее – это довольно тревожный сигнал. Возникает вопрос, не будут ли среди покупателей других активов, скажем, Одесского припортового завода, который также планирует выставить на приватизацию, такие же точно сомнительные компании. Также хороший повод парламенту правительству задуматися о том, як в країні такі условия роботи і так і реформувати, щоб у нас була очередь з інвесторів, які не визивають ні у кого ніяких вопросов. Україна бідна країна. Не виправдано бідна. За даними Світового банку, у 2015 п'ятнадцятому на одного українця припадало 7450 американських доларів валового доходу. Це менше ніж на жителя Іраку, Монголії, Албанії та ще 109 країн. Але куди гірше не розмір цифри, а динаміка за 25 років цей показник погіршився на 23%, а країна скотилася з 55-го місця на 112-те. Всі сусіди України за винятком Молдови виявились набагато успішнішими в економічному плані. Чому Вокс Україн знайшов і вивчив сім найбільш шкідливих і деструктивних рішень українського уряду і депутатів за 25 років незалежності. Джерело Портал Вы выявили некоторое количество ключевых факторов, которые плохо повлияли на украинскую экономику за последние там, 20 лет, да, за время независимости. Что это за факторы? Ключевые вещи, которые, на наш взгляд, привели ситуацию к тому плачевному результату, как, какой мы видим сегодня. Это первое зависимость Центрального банка, которая у нас была 24 года из 25 лет независимости. Это приводило к тому, что Минфин, Кабмин, Верховная Рада, президент всегда могли рассчитывать на то, что Национальный банк напечатает необходимую сумму денег для того, чтобы профинансировать все, как мы называем, их, хотелки. Вторая проблема это регулирование цен внутренних цен, цен на, внутренних, на внутреннем рынке, а также регулирование, квотирование, лицензирование экспорта товара что, по большому счету, создало такое явление, как рентный доход, в результате которого у нас появилась, по сути, первая плеяда олигархов наших, старые олигархи, Звигильский, Бакай. Третья важная очень ошибка – это то, как была проведена ваучерная приватизация в Украине. Проблема была в том, что вот на этапе ваучерной приватизации было допу допущено несколько ошибок, в том числе очень важная ошибка, то, что населению запретили продавать напрямую свои ваучеры, но разрешили скупать эти ваучеры, обменивать их на ваучеры финансовых посредников. В результате мы имеем ту ситуацию, когда узкий круг финансовых посредников скупил на свои деньги, на деньги людей, которые за ним стояли. Иногда это часто это были деньги криминалитета. Скупили права собственности ваучеры, которые потом были обменены на акции огромного количества госпредприятий. Четвертая важная проблема, ошибка, это недопроведенная пенсионная реформа, недореформа, потому что по большому счету правительство с самого начала, где-то с 95-го, даже 94-95 годов, оно уже понимало, что украинская пенсионная система, она не... Sustainable, она неустойчивая в долгосрочной перспективе, она приведет к большим проблемам к финансированию пенсий. Следующая проблема очень важная, это существование СЭЗов, специальных экономических зон. На самом деле СЭЗа это только такой очень яркий симптом болезни, которой все 25 лет болеет украинское общество. эта проблема называется неравенство налогового законодательства для разных игроков экономики. Следующая очень важная ошибка — это энергореформа, которую, наконец, в 2014-2015 году провел «Нафтогаз» вместе с правительством, но которая могла, я имею в виду, повышение тарифов на коммунальные услуги, на газ, на электроэнергию до уровня себестоимости до экономически обоснованного уровня. Но на самом деле это повышение могло быть гораздо раньше и гораздо менее болезненное, потому что в 2005-2007 году в экономике была ситуация, когда доходы населения росли, а необходимость повышения она не была настолько болезненной, кардинальной, как сейчас. Ограниченная группа людей, она меняется со временем, но ограниченная группа людей имеет доступ к власти и имеет возможность Перераспределять правила игры таким образом, как им конкретно выгодно в данном случае. Вот Цезо это пример, когда определенные компании воспользовались условиями Цезов и, соответственно, получили какие-то предпочтительные условия налогообложения. Ваучерная приватизация с этими компаниями, которые, грубо говоря, кинули большинство населения Украины и при этом Отобрали бывшую государственную собственность и сконцентрировали ее в узких кругах, это тоже результат специфических правил игры, которые позволили это сделать. Вот. И государственное прямое регулирование определенных отраслей, ограничение экспорта или введение пошлин для защиты. Вот это точно так же определенные правила игры, которые, которые идут в пользу на пользу определенному количеству людей, которые имеют доступ к политической силе а к политической власти. То есть сегодня и раньше, и всегда в Украине происходило так, что определенные люди имеют политическую власть, и они, либо их бизнес, либо бизнес близкий к ним, либо бизнес, который работает с ними, получает через эту политическую власть преференцию. Правильно ли я понимаю, что нынешнее тяжелое экономическое положение страны э, связано не столько с проблемами там, войны и тем более не с Майданом, как часто бывает, говорят, допрыгались там, и так далее, что то подобное, а именно с такими системными накопившимися ошибками? У нас 17-е правительство за 25 лет существования страны. Это говорит о том, что у нас правительство не может удерживаться более полутора годов в среднем. И в последнее время э, правительства стали меняться чаще, чем раньше. То есть это системная проблема, которая связана с тем, что с одной стороны э, у, наверху у власти есть возможность вот этим вот ручным управлением, созданием правил э, своим компаниям сделать преференции. И в то же время остаться из-за этого, возможно, у власти долго не получается. Соответственно, люди, которые приходят к власти, вот эта система на 25 лет, они набивают карман, потому что они, у них э, горизонт планирования до следующих выборов или до следующего политического кризиса, который всегда на горизонте. И у них нет горизонта планирования на 5, 10, 20 лет. И, соответственно, у них мало мотивации создавать какие-то а, институты и результаты, чтобы они зависели все-таки от простого а, среднестатистического избирателя. Это связано с тем, что действительно нет прозрачности в политическом процессе. И сейчас это будет меняться. Вот, а, те, у нас сегодня технологии позволяют... А, Лучше понимать, у кого какие интересы, кто получает деньги, у кого выгода происходит от каких-то политических решений. И, соответственно, политический процесс будет становиться более прозрачным, и будет более сложно принимать эти решения, которые идут в карман определенным бенефициарам, которые там, покупают депутатов, министров и так далее, да, или покупали в прошлом. Вот поэтому это будет болезненный такой вопрос, нас будет колбасить, нам будет тяжело. Да, это системные проблемы, они всегда здесь были, это все, это кулуарность. И это ничего тут нового нету. Это переход от тоталитарного общества к демократическому. В тоталитарном обществе очень малая группа людей в закрытых кабинетах распределяет ресурсы. В демократическом обществе на это влияет все общество. Есть еще и другой ответ, и я хотел бы, чтобы вы его оценили. Проблема Украины, как считается, и почему мы так бедно, собственно говоря, живем, это то, что Украина не производит достаточного количества э, продукта. То есть мы, в принципе, неэффективны. То есть не только неравность, но еще и неэффективность в смысле того, что нет каких-то отраслей, вот как там, в Южной Корее там, или Германии, которые производят много классной продукции с высокой добавленной стоимостью. Если бы мы э, попросили кабинет министров... Э... Три года назад или 15 лет назад решить, что у нас IT-индустрия будет перспективной именно в каком-то конкретном направлении. Вряд ли бы они приняли такое решение. Завтра может оказаться, что у нас какая-то биоинженерия, потому что у нас какой-то есть исследовательский институт и, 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 так далее, и так далее. Мы, например, не знаем: вот я до недавнего не знал, что в, в каждом, по моему, спутнике или в каждом четвертом спутнике есть кристаллик, который производится в Харькове. Вот, ну вот кто про это знает? То есть, вот если ответить конкретно на ваш вопрос, я считаю, что неравенство возможностей это причина нашей бедности, потому что возможности получаются к людям, приходят к людям, у которых больше власти и больше связи, а не у кого лучшие идеи. У нас просто всю жизнь было вмешательство в конкурентное поле. У нас поддерживали не того, кто самый умный, кто часто поддерживали не того, кто самый умный, кто самый старательный, кто самый терпеливый а того, кто ближе. И получается, что вот эти умные, старательные, талантливые, они э, не могли иногда конкурировать с приближенными к власти. Экономичный разбир полетив виз специального корреспондента первой шпальты Майкла щура эта программа посвящена всей стране России. И мы знаем, что ее экономика летит в тартары, что за последние три года 7 миллионов человек было уволено, что прибыль Газпрома и Лукойла резко сократилась. И вот господин Медведев, премьер-министр этой страны, нашел способ, каким же образом в конце концов поправить ее положение. Он заявил, что Россию спасет Кодекс Наполеона. А что такое Кодекс Наполеона? Давай посмотрим в Википедии. О, давай. Кодекс Наполеона. Масштабний кодекс цивільного права Франції, розроблений групою юристів, незадовго до проголошення Наполеона імператором. Джерело Вікіпедія. Введений незадовго до проголошення Наполеона імператором, схоже, в когось наполеонівські плани. Такі пане Медведів, не закінчить, так як закінчив Наполеон. Тортом. Хоча Торт Медведів. Звучить. Ну, а следующая новость вот така. Виходить, що в Росії контрабандісти, які возили э, подсанкционні товари, отремонтировали дорогу, щоб можна було лучше вести контрабанду. У Російській Федерації контрабандисти відремонтували дорогу заради провозу санкційних товарів. новині мені найбільше подобається коментар представника російських прикордонників. Невстановлені особи серйозно відремонтували ґрунтову дорогу, зробили підсипку, розширили проїжджу частину, порудили заїзні кишені і розворотні місця, щоб по дорозі могла йти важка техніка, заявили у прикордонному управлінні ФСБ Росії. Сайт Економічна правда 22 серпня. Ось вони сучасні російські Робінгуди. Частину грошей з контрабанди вони витрачають на ремонт російських доріг. Следующая новость касается рейтинга журнала Forbes. Он разобрался в том, кто самая богатая женщина в России. И выяснилось, что это жена мэра Москвы Юрия Лужкова. Кроме того, в рейтинг самых богатых вошли жены олигархов Абрамовича и Рыболовлева, а также вошла жена нынешнего вице-премьера России Игоря Шувалова. Выходит, что в России, как в любом патриархальном государстве, богатой женщиной может стать только либо богатая жена олигарха, либо жена какого-то чиновника. Цю новину найкраще прокоментує музична композиція від російських реперів Лакоста, Кравц і Кардо. Сього сама достігла щоб не говорили. і та все не насасала, а подарили. не насасала, а подарили. шуку машину і приулі.